Так, еще один крутой дом, 156 квадратов, цена в конце. Удобная терраска, поднялся, зашел в дверь. Вот такой у тебя здесь коридор. Свет не работает, что ли? Света нет, но выдержит. Спальня раз. Ага. Детская или офис есть. Еще одна детская или офис, не знаю, что это, но что-то здесь можно делать. И еще одна спаленка. Небольшая, но все же. Вот такие дела. Стоит он 9 миллионов 700.